Представьтесь, будь ласка. Александр Белконь, основатель Академии предпринимателя. Уже пять лет занимаемся этим в Одессе. Сейчас планируем открывать филиалы, в том числе в Днепре. Что... Какие у вас от этой конференции, что Знаете, я вообще считаю, и в Академии у нас ключевой момент – это э, секрет успеха, он всегда в окружении. Окружение меняет мышление, мышление меняет результат. То есть окружение ⁇ это самый ключевой аспект, который меняет вообще все. И я очень рад, когда есть люди, которые стремятся развиваться, которые не смотрят телеканалы, в которых рассказывают, как все плохо, которые развиваются и понимают, что все зависит от них. И с таким окружением приятно идти вместе, приятно развиваться. И я убежден, что предприниматели, ну есть статистика, что именно от них зависит, что в этой стране будет. Процветание страны зависит от предпринимателей. Это можно увидеть по статистике любой страны. Чем больше там предпринимателей, тем больше там процветания И я точно знаю, что не политики поменяют эту страну. А чем больше нас будет что-то созидать, они а просто, знаете, тут ухватил, тут украл, тут забрал, ну, то есть это не бизнес, это, это другое. А когда мы создаем что-то ценное, созидательное, важное, и когда нас больше, то именно от этого зависит... процвітання і города, і країни. Тому я дуже рад бачити нові лица, бути корисним. Е, ви зараз почали таких людей, щоб, ну, тільки починають, да, свої. Ви зробили їм тренінг, я так зрозумів. Скоріше, я поділився досвідом. Тренінг це все-таки інший формат. Я не тренер, я практик, я 20 років в бизнесе в разных бизнесах. Сейчас моя основная деятельность это, собственно, помогать тем, кто либо стартует, но у нас есть группы, в которых люди там сотни тысяч, 10-20 лет опыта и которые тоже понимают, что, блин, как-то так, как у меня работало, теперь уже не работает, а как по новому не совсем понятно. И мы не учим на самом деле. Моя основная цель, я верю в то, что все ответы у нас есть. И опыт группы, которая собирается и которая Кожен в групі хоче там більше, готовий изменяться, готов, готов діяти. Просто треба создать, и це то, що я вмію, создать ту атмосферу, в которой этот обмін опытом буде максимально полезен друг друга. Ще одне питання. Як ви вважаєте, от люди створюють свій бізнес, у когось є бізнес, але у нас країна специфічна на бізнес люблять накласти лапу ті, які менш такі чесні. Чи потребує бізнес захисту? І як це робиться? Ви щось чули? Однозначно потребую. К сожалению, у нас в стране в этом плане есть куда развиваться. Вот. И на мой взгляд, опять-таки, возвращаясь к окружению, вот почему я здесь, да, потому что, собственно, объединение таких людей, ну, когда, знаете, веточка, вот как там сказки, я еще помню, отец мне в детстве рассказывал, да? когда отдельная веточка, ее поломать легко, когда это веник, который связан, этот веник уже не поломаешь. И вот, собственно, чем больше мы будем объединяться, чем больше там одесситы будут дружить с днепропетровцами, там, с львовами, вавянами, да, с тем больше у нас есть возможности, силы и вот этот подход, который, к сожалению, в Украине считается, как знаете, за лозунг «Моя хата с краю», вот это, на мой взгляд, это одна из тех причин, почему получается там, делать то, то, о чем вы говорите. Потому что если бы это не было «Моя хата с краю», каждый бы думал не только о себе и надеялся бы, что его это не коснется, а объединялся бы и помогал бы друг другу, а не только о себе думал, то многих бы вещей, мне кажется, это не... И, ну, слава Богу, сейчас появляются те, кто это осознают, и кто эти объединения начинают создавать и развивать у вас объединение развинено по всей земле, можно сказать, все всесвитнее. Вот, если говорить про GCI, вот мероприятие, которое организовывали, mm -hmm. да, я там был президентом GCI в 2011 году, то да, это организация, которая уже сто лет существует, и я сейчас путешествую, вот я сейчас с Италии вернулся пару месяцев назад, там в Греции, до этого Турция, то есть каждые пару месяцев я стараюсь любимой девушке уделять внимание где-то путешествовать. Ну, и в каждой этой стране, собственно, есть те люди, которым достаточно надо сказать, что я был президентом GCI, я буду рад открыть, и там люди очень, если у нас в Украине в GCI попадают еще, ну, скажем так, Скажімо так, зі скептизмом, новічки, да, то за границею Маргарит Тейтчер. Люди вот такого рівня були членами GCI, і це безумний ресурс. Ну, а це можна використати для захисту тих ваших членів, які от розвиваються в цій країні наші. Вони якось можуть вплинути на. чтобы защитить, и допомогти захистити бизнес. Ну, у меня не было реального опыта и практики. Ситуации у меня, как не, бы, не было. Таки, с... да? Ну, там, слава Богу, подобных ситуаций. Я создаю бизнес, который, ну, к моему бизнесу это очень сложно что-то забрать. Это одна из, ну, как бы, подходов, ну... что надо делать вот такой ситуации, да. Ну, не создавайте условия для того, чтобы что-то это можно было забрать. Мои мозги не заберут, мои связи. Это я не заберут, розумею, да я разумею. Вот. И, но я понимаю, что, да, скажем так, не дай бог случится ситуация такого уровня, однозначно там есть связи, однозначно там как это решать. Ну, тут практики не было, поэтому говорить не буду. Но связи решают все. Это фраза, на которой построена вся Одесса, да? Это фраза, которая, я думаю, понятна и за пределами Одессы, поэтому. А здесь, собственно, это огромный ресурс. Спасибо.